паркет полностью ремонтируется. Это отверстие. Мы закачиваем ремонтный состав. Отошел по всей плоскости. Сейчас вот такая картина после закачки клея. Чистятся они предельно просто. Также сверлом проходим, просто очищаем. Впоследствии будем заполнять их либо герметиком, либо шпаклевкой в цвет паркета. На этой площади уже все готово. Демонстрирую результат, как преобразилось дерево.